Привет. Как жизнь? А тебя какое дело к моей жизни? Ты кто такой? Я обычный себе Кто? Обычный сибиряк. А ты куда смотришь? Ну, у меня планшет, поэтому сбоку камера у него. Я смотрю в него, точно тебя. А пока кажется, что он сбоку снимает. Да, да, как-то как неудобно, как будто у тебя косые глаза. Ну, это планшет, с ними так. А, ты просто на два экрана разрываешься, да, поэтому у тебя так глаза расходятся? Да не, это просто планшет, он через него планшет. А, через него. То есть Да, тебя видно нормально, а он... А камера на балшении находится сбоку, потом что кажется, что меня сбоку снимают. И я смотрю в другую сторону. Угу, понятно. А там деле я смотрю, смотрю на тебя и только на тебя. А ты не пьяный? Я не пьяный, я трезвый. О, ну давай пообщаемся, раз ты трезвый. А то с пьяными тут невозможно общаться. Они обычно какие-то агрессивные, злые все. Мочу каются. Не я, я не агрессивный. Я просто курю сигареты. Это можно? Ну да, кури. Айкос. А, кури, кури. Как тебя зовут? <с> Серега меня зовут, а тебя? Серега, меня зовут Ксена. О, псюх, Я не знаю, некоторые Оксана обижают, обижают, когда их называют псюхами. Не, меня зовут Ксена, а не Оксана. И не Ксюха. Ксена. Ну, Ксюха. Понятно, Серега. Ну ладно. Да не, лишь бы тебя нравилось. Угу. Так, о, чем, о чем ты вышел пообщаться? Ну, у меня родня в Одессе живет. Мне интересно, что происходит. Родня? На Насколько войне. близкие родные? Мамина родная сестра. А, тетка твоя живет в Одессе. Бабушка с дедушкой у меня там похоронены. А вы общаетесь с теткой? Мои сестры, братья, конечно, с вами общаюсь постоянно. Ну, двоюродные, я так понимаю, правильно? А еще раз? Двоюродные сестры, правильно? Ну, двоюродные, ну четкие руки дети. Ну, ну и что, что о чем вы общаетесь? Да. А сестры тебя не, не обвиняют, что война идет, ты виноват. Да нет, конечно. Они русские. Это а, они... я наполовину Украины. Это я наполовину половину я наполовину. А, а, они, они значит, русские. русские, а ты наполовину Украины. Да, у меня отец украинец, а у них Так они, все подожди, они граждане Украины или нет? Или они граждане России? Граждане Украины. Ну так они как граждане Украины на тебя не обижаются, что Россия напала на Украину? Зачем? Ну ты же гражданин России. Да. Ну ты не остановил вторжение Путина на Украину? Я вообще за. А, ты за то, чтобы убила твоих родных в Одессе? Нет. Ну как нет, если по Одессе постоянно прилетают либо беспилотники, либо ракеты крылатые, ну, не ракеты пара, баллистика. А по военным объектам. По, по Что значит по военным? Я ты можешь открыть в Гугле, сколько было убитых гражданских людей в Одессе, ты офигеешь. Вы бьете не только по военных объектах, вы бьете по историческим памяткам, вы бьете по домам, вы бьете по церквям, вы бьете вы бьете по церквях, вы бьете по гражданским по гражданским объектам, ты что с ума сошел что ли? Ну, ты, ты что знаю, поддерживаешь? Что ты подожди, у тебя родные люди живут в Украине и ты поддерживаешь войну? В Одессе. В Одессе. Ну в Украине, правильно? В Одессе. Ну в Одессе Одесса и в Украине. Одесса русский город. Русских земель вообще нигде нет. Серега. Нет. Русских земель везде. Не да, нигде нет. Везде. Русских земель нигде нет. Я, я, короче, вообще не существовало я, со времен ни, ни Московского Царства Княжества. Ни со времен Российской Империи, ни Советского Союза. Никогда не существовало нигде никаких русских земель. Не было. И сейчас нет. И права российские. Не русские, а именно россии. Российские это значит, что там правят вроде в Одессе сейчас Россия стоит, правильно? Пока нет. А ну так а что ты говоришь российские? Ну да ты либо тупишь, либо ты мечтаешь. Какие-то у тебя нет. влажные фантазии. Серега. Нет, понимаешь, вот, э, в России 150 миллионов. В Украине откуда 40. ты знаешь, что 150 у миллионов? Я... <с <с я просто по обычным данным густарным. Росстат Офигу. засекретил данные о демографии в России. Хорошо. Сколько в России живет? Где, я не знаю. Росстат засекретил данные. Ну, вообще нет. Вообще-то да. С апреля месяца 2025 года э, данные о демографии в России засекречены. Офигеть. Сейчас телефон возьму. И просто спрошу. Не То просто... спрашивай, конечно, хоть у телефона спроси. Хоть с кем-то поговори уже. Я с тобой разговаривал. А, так со мной или с телефоном? Просто планшет... Не, просто ты на планшете, а телефон... Я не на планшете, я у себя дома. Серега, а почему ты поддерживаешь войну? Объясни. Я хочу же в России, чтобы Одесса, я мог как раньше ездить в Одессу. Поэтому надо нападать на Украину, убивать людей? Да, да. А почему ты не смог, почему ты сейчас не можешь ездить в Одессу? Потому что война идет? Да. В начале войну и поддерживаешь войну, из-за которой ты не можешь ездить в Одессу. И теперь ты поддерживаешь да. эту войну, чтобы потом ездить в Одессу. Да. Какая-то у тебя логика, конечно, поломанная. Может, не надо да, было да, начинать. Конечно, Может, не надо было начинать войну и ездили бы все друг к другу, как раньше. И не погибал ну, бы никто. Да, и, никто. и, вот... и не с этим я полностью согласен. Не надо было начинать войну. Тем более, не подготовлен. Ну так было. если не надо было, Какой тогда друг. почему напали? Почему ты, не... почему ты не противостоял нападению этому? Я за нападение. Ну так ты мне только что сказал, что не надо было начинать. Не надо было начинать так войну, как они начали. А как надо было? Они дошли до Киева, потом развернулись и пошли в жопу. Они получили пи*** под Киевом. Нет, они просто... Ты не, бачу, бачу, не видел, сколько в Гастомеле ли, по ваших вертолетах падало? Я бачил, что там было под Не видел, как разнесло под Гастомелем э, российских э, десантников? Не видел колонны? Нет. Не видел колонны Либо на трассах видел. разбитые? Да. Видел. Значит, получили пи***. Знаешь, и остатки. Знаешь, как можно нападать на такую огромную страну с сокращенным контингентом? Они думали, что все, они ведут, ведут 50 тысяч человек, говорят, Украина. Тогда а почему тогда Ну из-за этих ошибок ты не обвиняешь Путина? Не э, обвиняешь а его в обвиня... смертях российских военных. Не а обвиняешь он... его в том, что сейчас ты не можешь ездить в Одессу. Почему вместо этого ты поддерживаешь войну, Серега? Проснись. Объясняю. Ну, если ты меня выслушаешь. я обвиняю и Путина. И особенно генералите российской армии. Надо было начинать с миллионов вторжения в Украину. Нельзя, чтобы начинать такими малыми войсками откуда такую огромную, огромнейшую страну, 40 миллионов, пытаться завоевать. Как это можно Ну обосрались. Ну, обосрались. Хорошо. Обосрались. Хорошо. По а сейчас, по а сейчас по вы не обосрались, Серега? Сейчас вы не обосрались? Сейчас. И сейчас обсираемся. Ну так а чего тогда воевать? что ты это поддерживаешь, если обсираетесь? Если не по зубам. да нужно больше войск, не если, если не по зубам, людей. если не по зубам, чего обсираетесь? Чего дальше лезете? Да, сколько потому, сколько 3, еще должно килограмма? больше россиян отправить на войну, на эту верную смерть, чтобы ты, Серега, понял, что это все напрасно? Нет, ты не понимал, не напрасно. Украинцы кончатся, рано или поздно. Украинцы в обороне стоят. Украинцы стоят в обороне. Россияне постоянно обсираются, наступая, постоянно. И на данный момент, Серега, если ты сидишь, следишь за ходом боевых действий, то ты, Серега, поймешь что несмотря на то, что вы проводите активный набор в армию, активно подключаете и зэков, и спидозных, и хипотезов, и э, за деньги люди подписывают контракты, несмотря на все это, за три года, Серега, вы продвинулись на, на, в, в Украине за три года на 0,9%. Серега, да, да. да. Да, Но это... ты дальше хочешь еще больше отправлять россиян, чтобы еще больше погибало, правильно? Нет. Что нет? <связывая> ты что вообще? Да ну тебе малыми силами нападать. Так что значит малыми? Что значит малыми? Вы используете все, что у вас есть. 70% Серега, 70% вообще? советских запасов бронетехники вы уже потеряли на этой войне. Да. Да, Она Серега, да. Не... Да, я согласен. С тобой. Да, Серега. А он, кому нужна была эта бронетехника? Ее потому и, сука, отправили. Так а в этой бронетехнике горели ваши россияне, да, Серега. Да, правили, сука. В этой, ну, конечно, и тебе из-за того, что тебе правительство, правительство на, на таких, как ты, спрашивает. Ты что не понимаешь? У нас же демократия. Никто, никому мнение людей не интересно. Не, Серега, демократия это когда интересно мнение. Нет. Так. Это вот глубочайшая твоя ошибка. Демократия, это только тогда, когда не голосуют. А все остальные а думают. О... Демократия, это когда власть народа. Это когда народ властвует, народ выбирает, народ принимает решение. А у вас, Серега, автократия активно поддерживаемая такими как ты. Да? Да. Ты был в Да. Я не в школе. У вас Поэтому ты, Серега, Немного поддерживаешь. Активного. Ты знаешь, вот смотри, Серега, ты в отличие от некоторых россиян ты хоть понимаешь, что вы несете потери, что вы обосрались в начале, когда напали, что и сейчас у вас и трудности, и сейчас у вас проблемы, но ты при этом всем еще и дальше поддерживаешь. Это вообще нонсенс какой-то. Я таких, как ты, первый раз встречаю, Серега. Не, видишь, а знаешь почему? Почему? Если ты начал войну, ты должен закончить победой. Так почему тогда Советский Союз в разы больше Афганистана вывел свои войска, а Россия не может. Почему? Объясните? Да. За афганцев? Ну да. Ограниченный контингент. 10 тысяч человек. И миллионная страна. Ну так, напали же на... Просто вторглись в Афганистан. Вели свои войска. Начали бойню. Да. И не закончили, вывели оттуда а это... свои войска. Понесли потери, понесли потери. Обосрался Советский Союз, да. обосрался, не смог дальше воевать, не смог. И Россия скоро не сможет воевать, Серега. Может, он так... нет, не сможет. Это, ну, не, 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 из того, что... не сможет, Серега. Ты украинка, и я пытаюсь подвязать. Не Серега, понимаешь, из-за того, что сейчас вот из, из, из понимаешь, сейчас две армии, два государства полностью истощены. Мы стоим в тупике. Нету никаких особых продвижений. Ну там где-то на Донецком направлении сейчас ЗСУ э, выбивают ваших военных. С Запорожского направления вы сняли свои войска, перевели туда да. на Донецкое. С Сумского направления да. вы сняли свои войска, перевели на на Донецкое да. направление. И сейчас у нас вот такая позиционная война. Мы стоим в тупике. При этом да. две армии истощены. Да. Победит та армия, Нет, победит та армия, у которой первой закончится ресурс. Да. да ресурсы у России ресурсы ресурсы у России. А ну давай, Серега, теперь умный, давай подумай. Ресурсы у России ресурсы России и ресурсы Украины плюс государства, которые поддерживают Украину. У кого дольше будет длиться, у кого хватит больше ресурсов? Россия тратит на войну лишь 3% ВВП. Не, Серега. Россия тратит на войну 40% бюджета своего. 3%. 3. Серега, Россия тратит на войну 40% своего бюджета. Э, экономисты считали, что если бы Россия один день не воевала бы, то за эти деньги Россия могла бы построить одну новую классную больницу. Современную. Давайте объясним. Большую Если городскую. Если бы Россия один день не воевала, то какой-нибудь олигарх заработал бы деньги. Никак бы это не относилось. И никто бы не умирал бы. Большую. И вы были бы лохами, но жили бы. А сейчас многие матеря российские не увидят своих сыновей, дети не увидят своих отцов, жены не увидят своих мужей. И они этому радуются. Кстати, большинство россиян радуются тому, что они не возвращаются. Мои друзья погибли на войне. Мои одноклассники погибли на войне. Ну, и, и ты радуешься? радуешься. И ты радуешься этому. Где ты радуешься? Ну, если не ты не радуешься, меня. тогда пойми, Серега, что это все безнадега. Еще дальше и дальше будут погибать. Потери несопоставимы да. с продвижениями. Да. С тем, как вы двигаетесь и сколько вы теряете, это несопоставимо. Да, да, да Серега. Справа. Да. Нужно больше войск. Три больницы. Три Нужно больницы. Серега, три больницы. За один день войны можно построить три больницы в России. Бо нет, э все равно деньги уйдут олигархам. Никто ничего не построит. Все равно все бабло пойдет... Какое в, бабло у вас оно заканчивается? Бабло ваше заканчивается, Серега. Нет, наша Да, Серега. Стали, да, ну, Серега, да, модели. да, да, Серега. Нефть подешевела. Серега, нефть подешевела. Ну, вообще, да. Вообще, да. Вы, вы недополучаете. Вы не получаете в бюджет. Нет, получается. Недополучаете, но, Серега. Но это... Вы заложили. Нет. Серега, вы заложили в бюджет. Дороже нефть, дороже. А сейчас недополучаете. И у вас дырка в бюджете, которую вы не сможете перекрыть. Ну, Все нормально. Олигархи, беднее не станут. Али... Какие Али... олигархи, как были богатыми, так и будут богатыми. А на вас будут наживаться на ваших смертях, на ваших жизнях, будут сокращать на работах, будут сокращать зарплаты. Если не будут сокращать зарплаты, они останутся в том же, в той в той же сумме, но будет дор будет инфляция выше. Вы будете платить больше, понимаешь? Да, да. Да, да так и есть. Так и есть. На таких как ты будет Серега наживаться, лишь только потому, да. что ты Серега хочешь войны. Да? Друзьяки. Да. да. И желаешь смерти своим что родным это? в Одессе. Все, все это прекрасно понимают. И все продолжается. Да, почему? А потому что вы И быдло, кровожадное стадо, кровожадное в России. Нет. Да. Нет. Нет. Но а почему? Ну, я, я похож на быдло, потом что у меня ну ты не материшься хотя бы, ну ты кровожадный быдло, да? Он бытло, помазывает, он помазывает, он помазывает. Он помазывает, не он помазывает он... Я просто Аллилуйя, понимаю, Аллилуйя, что Аллилуйя, Аллилуйя. войну победу так... нельзя выходить. Ты со мной будешь общаться? С тобой, с тобой. Хорошо, тогда я попытаюсь объяснить. У меня два университетских образования. И как тебе в твоей великой Сидеть. стране твои образования помогли? Вообще никак. Вот видишь, вот ты живешь в этой дырке. Вместо того, чтобы достигать чего-то, вместо того, чтобы стремиться к лучшему, развивать свое государство, Я... использовать свое образование, подниматься по карьерной лестнице, ты сидишь, бухаешь на кухне и рассказываешь, да. как ты мечтаешь, чтобы Одесса стала Россией. Хорошо. Я до инсульта был директором фирмы, получал зарплату полторы тысячи баксов всего лишь. Потому что Все, короче, ты, тебя, тебя твое государство использовало, фирма твоя тебя использовала, полторы тысячи баксов ты получал. Сидишь ну, на кухне карма. со старым холодильником, со не старыми я... шторами. Рассказываешь мне про то, как, я... как ты жил, Здесь... хорошо. Не фирмы, а фирмы. Ну, фирмы, я же сказала, И фирмы. Живой, Живу сейчас в Москве, потому что снимаю уедущную в говнище двушку. А ты зарабатывал полторы тысячи баксов и не смог себе позволить купить тебе жилье, Серег. У меня суть был. У меня четыре квартиры. Был. Ты работал директором фирмы, зарабатывал полторы тысячи баксов, и ты не отложил, не купил себе жилье. У меня четыре квартиры в Омске Так а чего ты живешь в уничной квартире в Москве, Серег? Потому что, потому что здесь... Нет, потому что мне здесь сделали операцию. А, здесь сделали, сделали тебе это. операцию. Тогда деньги, которые я, ты купил, даже, 4 даже квартиры. Квартиру. Одну, три из которых я ты можешь сдам... сдать. Три из которых ты можешь сдать в аренду и нормальную я квартиру сдаю, снять в Москве. Я сдаю, я сдаю квартиру. Тебе сделали операцию, и ты сидишь бухаешь, Серега. Мне сделали операцию 5 лет назад. А, и ты 5 лет я уже сдам... живешь. На квартире в Москве? Я не в Москве, ты чё? Ну Москве ты же сказал, ты существует... живешь в Москве. Это Подмосковье. Ну, Щелково. Да, Щелково. Это ну... Подмосковье. Я сдаю квартиры и на эти деньги снимаю здесь как квартиру. Я не верю, что с таким умом, с такой рациональностью у тебя ноль в голове. Ты был каким-то директором где-то. Вот даже если просто представить, что ты говоришь правду, даже если просто представить, то три квартиры в Омске сдать в аренду, чтобы жить в таком дерьме, Серега, и бухать сидеть. Да а. разница разница в цене большая. Все тогда в Омске сдают квартиру 15 тысяч за одну Так а зачем тогда жить в Москве? Москве? Зачем жить в Москве? Если у тебя в Омске ну, ты две что... квартиры сдаешь, третьи живешь. И мало того, я еще работаю простым охранником. Все, Серега, с тобой все понятно. Ну, переключай тогда если со мной. Есть у тебя вопросы ко мне по поводу войны? У меня вопросы к тебе другие. Сколько тебе лет? Много. Ну, это не культурный вопрос, мужчины. Я семьдесят восьмого года рождения, Серега. А я семьдесят пятого. О, ты чуть-чуть старше, видишь? Ты прекрасно выглядишь. Ну да. Дело не в то... Ну, нет, у меня просто жена была вообще 80-го, но не в этом дело. Она, кстати, по сравнению с ней, ты гораздо лучше выглядишь. Угу. Жила в СССР. Ну и что, маленькая была? Помню. Что я там помню с того СССР? Маленькая еще была. Ну, какое маленькое? Ну, Господи, тебе... Ну, молодая, зеленая, что это в СССР? Я помню, что мы все радовались, когда эта чепуха развалилась. А я помню, что мы все плакали. Ну, только я россияне самая... плакали. Только россияне плакали. Но. Все народы, все а, государства, нет. которые получили независимость, радовались. Но только не россияне имбицилы плакали. Независимость от чего. Это раз От совка. От совка, от коммунизма, от тоталитаризма, от загнивания, от рабства, и... от унижения и... освободились. Я слава тебе Богу. И вы от нас опять Я не можете отстать. Отцепитесь, живите в своей великой России, радуйтесь. Нет, нет, нет. не оцепимся. Я до 2014 -го года ездил в Украину в одежде. Ну, а теперь да. уже из Серега, из-за того, что вы напали на нас в 2014 году, теперь Соси большой и толстый, и никуда ты не поедешь больше. никогда. да. Ни да. Есть ты права полностью. Ты во многом права, в чем говоришь, но, видишь ли, ты неправильно отталкиваешься. правильно. <связывая> Нет, почему Россия напала на Украину? Потому что вы Ей дегенераты. Нужны Потому что вы дегенераты. Вы да без мой. войны жить не можете. Да? У вас ума нет. Нужны. Ума нет, храбрости да? нет, силы воли нет, силы духа нет, воли воли, свободы нет. Вы рабы своей системы, вы, этому, вы это активно поддерживаете. Вы живете, зная, что за вас всегда решит все царь. И на этом точка. Он вас отправил с пакетами в карманах в чужую страну подыхать. Вы пи***ете, как дураки. А друг, другая часть народа, населения на России поддерживает это все и хлопает в ладоши, и радуется. 0,9% оккупировали территории за три года, потеряли миллион солдат, уничтожили свою экономику, уничтожили, угробили свои запасы советские. Ну а мы герои, мы будем дальше. Что ж дальше, Серега, что ж дальше? Дальше Украина наращивает свои способности бить по территории России. Это пока что только дронами мы бьем. Пока что дронами выносим ваши нефтеперерабатывающие заводы, нефтебазы, аэродромы и порты. Понимаешь? Это пока что. А дальше будут лететь ракеты. А в 22 году вы об этом и даже представить не могли. Вы думали, что вам сдачи никто не даст? Можно спросить? Да. Ну, я же уже рядом с военным аэропортом Щелково. Это военный аэропорт, да? То есть по нему дрона прилетали на 9 мая вообще мрачно. То есть ну, это был как, как салют. Они сбивали дроны каждый час. Серега, это, наверное, Серега, что из 50 это... с дронов, из 50 дронов обломки падают куда-то и что-то повреждают, что-то горит, что-то уничтожается, что-то уничтожается. Ваших запасов сейчас ПВО на вашу огромную Россию не хватает. Мало того, что у вас на фронте нужно ПВО, в Крыму, на оккупированных территориях должно быть ПВО, по всей линии фронта, по близлежащим областям должно быть ПВО, у вас еще и в глуби России должно быть ПВО, у вас его не хватает ката катастрофически. На Москву хватает. Ну, на Москва это не Россия, Серега. Да, да. И опять же, ты во многом ну, права, просто неправильные вывод. Да, а экономика России за... не только в одной Москве, понимаешь? Вся экономика России по всей России, нефтебазы по всей России. Он прилетел в порт в, в этом, как его, в Ленинградской области, Питера. И что? Обломки упали, загорелось, приостановили загрузку нефти. Это уже ущерб по экономике, удар. Уже... Я это правда, но слишком малый. Россия, Серега, Россия Серега дает... еще раз, я тебе повторяю. Украина наращивает, наращивает удары, становится все чаще. Удары по территории России происходят чаще, и удары становятся сильнее. Украинцы наращивают свои удары, наращивают свои способности дальнобойные. А россияне, а россияне на фронте стоят на месте. Единственная твоя ошибка, что не Украина наращивает, а помощь Европы. Помощь Европы. Я тебе сразу и сказала, фронт стоит сейчас, война оппозиционная. Фронт стоит на месте. Да. да. Победит тот, кто продержится на один день дольше. Да. Кто на один день дольше продержится? Украина со своими союзниками или Россия с КНДР и Ираном? Прошу, без, без китайцы Ирана, вам, иди. китайцы вам денег давать не будут. Китайцы с вас сосут все, что могут. Для китайцев очень выгодно, что вы да. воюете. Вы им дешево продаете да. нефть и газ. Да. они вами да. пользуются как лохами. Но факт. Да? Вот. Все, если ты я права, права во всем, то что ж тогда ты споришь, что вы победите? Ты правильные выводы делаешь. Понимаешь? А ты России, неправильный. Из всего, там, что я сказала, ты да, все равно делаешь да. вывод, что вы какие-то сильнейшие. Вам уже дали по зубам, показали, что вы не самая сильная армия. Вам уже показали, подали по зубам. Вы еще сейчас провоцируете НАТО. Теперь вы еще и нападаете на Польшу, еще хуже сделаете. Кстати, да, еще и Польша. да. Все, Серега, давай, нацисты, самый настоящий Нет, нацист. Никто, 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 никто. Если, если у тебя реально живут родственники в Одессе, и ты поддерживаешь войну, ты вообще ты павший человек. Павший. Ты Пав, за... ты желаешь своим родственникам смерти. Это дно, Серега. Ты пробил дно из дна. Ты, ты замужем. Да, замужем. Муж сейчас воюет, крошит ваших. Ты как вдова выезжали, замуж? Я не вдова. Мой муж сейчас крошит ваших. Пока. Он по Белгороду, по Белгороду вчера-позавчера прилетало столько дронов. Это мой муж работает. Слава Украине. Слава пока. ЗСУ. Пока. Не пока. До свидания. Давай. Что я хотела сказать? Теперь поляки будут думать, чи блокувати кордоны? чи не будут думать? Теперь поляки будут думать?